Привет всем! Ну что, очередной небольшой отчетец про свой Спицевич S12. Пробег у меня уже около, наверное, 500 или 600 километров. Кстати, самому интересно. 710 километров. Не знаю, там не совсем точно настроено. Но в этом видео, ребята, я хочу поговорить об очень распространенной проблеме Спицевича и как я с ней справился. А именно скрип передней части подвески. Прямо очень много сообщений на форумах про этот скрип. Давайте я вам все обобщу по всем скрипам и расскажу, что устранить, чтобы скрипа не было 100%. Как и у всех, снова самоката, то есть я его купил, собрал все это, установил усиленный механизм, установил усиленные болты каленые. Все, больше ничего не делал. Разобрал вот здесь, смазал подшипники сверху и снизу в стакане. Все протянул. Ездил, радовался примерно... Сколько я ж там радовался? Наверное, километров 100. И появился скрип. Вернее, такие даже не скрип, а щелчки, которые руль вперед-назад под нагрузкой. Оно щелк. Да что ж такое? Ну и полез на форумы. И каждую причину давайте я вам расскажу, что у меня... было нет. То есть основная причина, которую там ребята говорили на форуме, что вот здесь есть арголит, и вот в этом месте он трется, и от этого возникает скрип. Тут я немножко подрезал, чтобы он не касался. Арголит подрезал, все устранил, скрип остался. Хорошо, думаю, подтянуть механизм складывания, может быть здесь что-то как-то. Все полностью разобрал, протер, немножко смазал, все затянул со всей дури. Вроде начал кататься. Бляха. Опять скрип. Затянул вот этот хомут. Гайки подтянул. Вот эту часть все подтянул, затянул. Скрип все равно остался. Такой противный, думаю, как я устал его искать. Следующая победа моя была какая? Вот смотрите, я установил вот эти гайки. И смотрите, под ними шайбы. Вот тут такая конструкционная особенность, что отверстия под шайбами, они немножко больше, чем диаметр болта. Поэтому, когда мы затягиваем гайку с болтом, шайба немножко вдавливается туда внутрь. По-моему, у меня там даже 2 гайки стоит. И что получилось? Я, получается, со всей силы зажал, начал кататься, но под нагрузками, вот этими вперед-назад, эти шайбы деформировались, причем шайбы, они были у меня каленые, вроде даже, они туда немножко вдавились. И появился вот в этом месте все равно появился люфт, вот здесь. Как я вышел из этого положения? Да просто я посчитал спецификацию этих болтов, с каким усилием можно максимально закрутить. По-моему, там 45 ньютонов на метр. Я разобрал, смазал вот эти щечки, правая и левая, собрал и затянул уже до дури и еще раз до дури. То есть, чтобы прямо глаза вылезли, то есть я их тянул до упора. Затянул и ура, скрип пропал. Ездил я примерно еще 100 километров. Сука, опять появился скрип. Похожий, но не оттуда, точно не оттуда. Опять я начал искать, ездил, все скрипел, там присматривался. Короче, обнаружил я вторую тему. Что у меня получилось? Смотрите, у нас есть 1, 2, 3, и с другой стороны 3 винта, которые зажимают перья вот эти. Получается, что там этот винт, он входит, или болт как это называется, буквально на 4-5 миллиметров, а тут алюминий. И то ли сминается резьба, то ли что. У меня получилось, что ослабло перо, по-моему, в этой траверзе, или в нижней. И, по сути, оно немножко ходило. Вообще все, это немножко люфтило вперед-назад. Начал подтягивать, и постигла меня неудача. А какая? Оказывается, эти винты, они срывают резьбу на раз-два очень легко.
Поэтому пришлось найти точно такие же, только с длиной, как сказать, длиннее на 6 или на 7 миллиметров. То есть они вот в эту часть входят почти на сантиметр. То есть туда далеко-далеко ты их крутишь. И тогда я смог все эти винты, болты закрутить до такой усилия, что все, зазор, скрип прекратился. Кстати, думал, что вот здесь скрип, видите, покоцал, туда подкладывал. Еще так и осталось пленку. Нет, скрип был у меня не в этом месте. То есть был именно вот здесь. Вот и все. То есть после устранения с люфта вот в перьях и затягивания вот этих 4 гаек до упора, ура, скрип прекратился. Ура, все, тишина. 700 километров. Ну, правда, начал вылазить в задней подвеске, поскрипывать. Пока я нахожусь в стадии поиска, получается где-то либо вот оси вот здесь, либо вот там ось, либо вот здесь опоры амортизаторов. Короче, где-то там слабое место. Пшикаешь ВДшкой, ну, с силиконовой смазкой, хватает километров на 150, потом опять потихонечку начинает скрип вылазить. Но беда в том, что я пшикал везде и сразу, скрип пропадал, я катался. Сейчас буду пшикать по очереди, чтобы его изловить, этого гада. Как только изловлю, расскажу. Ну и причину, ну всего скорее причина. Вот нижняя часть я делал по науке, а вот верхняя и нижняя опора амортизаторов, что-то я поленился. И получается вот эта ось, она там внутри опирается на один подшипник и на сам рычаг опирается. И вот, наверное, ось и рычаг, вот это место опоры, туда пыль забивается. Но нагрузка все равно идет вот такая немножко, и там поскрипывает. Может быть, уши амортизаторов. Сами уши, я их там, по-моему, не смазывал особо. Хотя нет, где-то с осью там. Вот как-то так. Все. Всем хороших покатушек. Покеда.